Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Грани. Я и ведущая» Александра Черноусова. Нашу сегодняшнюю гостью я всегда жду с большим нетерпением и огромным удовольствием. Она владеет колоссальными знаниями, многие из которых были переданы ей бабушкой. Вот уже 30 лет она помогает людям быть здоровыми и счастливыми. Итак, в гостях программы «Грани» член Международной ассоциации народной медицины, психолог, герудотерапевт, фитотерапевт София Михайловна Нагорняк. Здравствуйте, моя дорогая София Михайловна. Здравствуйте, Саша, и здравствуйте, уважаемые мои телезрители. Ну, наступила весна, это сейчас такой период, когда все просыпается, и, конечно же, хочется, чтобы наша программа была посвящена любви, красоте и взаимоотношениям мужчины и женщины, семье. Мы будем говорить именно на эти темы, дорогие телезрители. И, конечно, София Михайловна будет давать советы, как профессиональный психолог, как человек, который очень давно уже, как я уже говорила, 30 лет помогает людям быть здоровыми и счастливыми. Уже колоссальнейший опыт, колоссальные знания. Но начну я, наверное, с вопроса. Вот как я уже сказала, наступила весна. София Михайловна, вот можете ли провести вот ну, такой вот срез, как анализ, как наблюдение, кто вот за последние две недели и чаще, чаще с какими проблемами к вам обращался на консультацию, на прием? То есть что происходит? Да, пробуждение. Вот? Да, пробуждение вот, да, да. происходит, Про, пробуждение происходит во Вселенной, пробуждение происходит в природе. И, конечно же, пробуждение происходит во всем живом мире. Это растения, mm -hmm. это животные, и в том числе, как бы царь эволюции mm -hmm. на планете, это человек. И, конечно же, мы все имеем такие парадоксы, которые как бы сместили судьбу человека, mm -hmm. э, или мужчины, или женщины, э, к сожалению, в минус. Почему? Мы все прекрасно видим, что Сейчас воробушки, ласточки, вот, скажем, котики, да. Все как бы имеют пару и для того, чтобы продолжить свой род. Но мы, к сожалению, видим, что эмансипация, то, что происходит между мужчиной и женщиной, много нарушила правил и привело к той тенденции, что очень много сейчас мы имеем, как говорят в народе, безбрачие безбрачие, как мужское, так и женское, и вот эти все метаморфозы, которые происходят в природе, они же, конечно, заставляют человека пересмотреть намного глубже внутри себя и спросить, а для чего же я пришел в этот мир? Что я должен? Какая миссия? Кроме тех знаний, которые ему даются, человек приходит для того, чтобы еще дать свое потомство, родить человечка, да, построить дом, вырастить сад. сад. Но э, я хочу сказать, что мужчины иногда боятся женщин. Я приду вот к такой теме, потом очень это много. Это именно для нашего времени характерно, или что? Или это это характерно для нашего mm -hmm. времени, потому что мужч... женщина она всегда была э, как бы богиней. Мы все прекрасно знаем, это Мадонна с младенцем, это все то, что э, как бы приравнивалось к божеству, и мужчина был как защитником, и женщине поклонялись. Но на наше время э, женщина настолько стала сильная, что мужчины, к сожалению, утратили. Тут э, те, э, они не играют по тем правилам, которые, как бы говорят, э, дано свыше человеку. Быть защитником семьи, быть защитником женщины и охранять свое потомство на протяжении этого периода, mm -hmm. э, чем глубже, тем э, чем оно становится. Это судьба человека. Она отражается не только на самом... Человек, но и на характере тех же детей, которые рождаются и тех же внуков по последующих поколениях, вплоть до седьмого поколения. Как мы построим вот этот тендем своего рода, свой, также будут двигаться все наши наши наследники, которые идут за нами. И поверьте, наше будущее э, с ужасом, потому что э, я смотрю на эту картину в каком плане э, мать воспитывает одна своего ребенка и сейчас это довольно часто мы Очень видим распространено, распространено да? это одиночество если даже какая-то семья вот сложилась к сожалению, мужчина теряет голову на протяжении какого-то времени, уже прожил до 10, вот у меня недавно был человек, который прожил с женщиной 10 лет и они разошлись, потому что уже как бы молодое поколение вклинивается, оно более как бы дерзкое по отношению к другим опять же нарушаются правила духовные угу. и когда вклинивается более молодая такая девушка, она конечно понимает, что мужчина уже состоявший имеющие какие-то материальные блага, в любом случае может ее обеспечить. От, мы прекрасно знаем, границы сейчас открыты. Это не то время, когда мы жили лет 30-50 назад, когда можно было поехать или в Сочи, или в Ялту. Говорит, пащу новый костюм, садлю да, да, поеду да, да, да. в Ялту. Сейчас открыты все наши дороги, пути. И, конечно же, молодые девушки видят это и используют в своих целях, потому что, к большому сожалению, Сохранить вот такую семью очень сложно. Здесь другие взгляды, другие приоритеты, приоритеты по отношению к дальнейшим каким-то развитиям и даже продолжению рода. И, и все разные поколения, да. Разное поколение, и оно, конечно, это сиюминутное. Это какие-то вот такие однодневные бабочки, которые очень красивые, очень яркие. А они соблазняют и в то же время нарушают, как бы вот такие э, крепкие отношения. И когда вот идет такое нарушение, mm -hmm. дисбаланс, конечно, есть такие специальные программы, определенные коды и ключи, которые используются для того, чтобы сохранить вот этот разрыв, если надо сохранить. Иногда бывают такие случаи, что лучшие люди действительно может быть не трепать, как говорят друг другу, другу нервы, не, да, разойтись. а просто разойтись и создать уже какую-то другую свою семью, но я хочу напомнить дорогие мои телезрители, что в первую очередь это страдают наши дети, это матери и отцы, которые как бы надеялись, они как бы закладывали опять же mm -hmm. ту программу, как бы идет вот этот разрыв. Бабушка страдает, потому что нету любимого внука. И... То есть все страдает, все, кстати, все страдает, вот разрывается такое родовое, да? родовой mm -hmm. гер... И Перед тем, как сделать какой-то какой шаг, надо хорошенечко подумать. Я хочу акцентировать на то, что нету сейчас, к сожалению, тех семей таких плотных, которые не было каких-то таких сдвигов, чтобы не было трещин, да, вот такое. Но в любом случае любую трещину можно... Да, вот чем-то заделать это молитвы, это тот те же коды, это работа как психолога, рассказать, как правильно двигаться, а надо ли этот разрыв, а что вы дальше будете делать, если вы будете делить имущество? Вот. подойти к этому очень серьезно из самых разных сторон. София Михайловна, позвольте, я хочу с большим удовольствием, я озвучу ваши контактные телефоны для наших телезрителей. И еще раз подчеркну, что вы работаете и на физическом уровне, работаете с телом. Это и ваши бальзамы знаменитые и обвертывания, и, конечно же, настойки, которые вы делаете, вы фитотерапевт. Вы работаете и на ментальном уровне, да, и мысли, и с чувственным, с чувственным планом человека. Конечно, те знания, которые были переданы вам от бабушки. То есть, ну, то есть работа идет, да, вот, чтобы помочь максимально человеку со всех сторон. И с полем, да, это комплексе, а если в комплексе, то, соответственно, быстрее будет выход человека из сложной ситуации. И, конечно, как психолог. То есть, ну, тут, как я говорю, весь расклад.

068 18 19 865 и 093 402 92 88. Адрес, по которому принимается Фея Михайловна, Большая долина, кооператив Западный, 10 линия, дом 6. Замечу, вся информация появляется периодически на экране, поэтому кому это нужно, записывайте, дорогие телезрители. Еще хочу сказать очень важный момент. Если необходимо, вы даже работаете в скайпе, такое принимаете, да, вы даете консультацию по скайпу. Да, для всех зрителей скажу, что Беларусь, Молдова, Англия и даже Мексика, да, я же не и говорю нет, о других странах. Очень СНГ. много, да, вот mm -hmm. людей, которые я... Вот последние мои тоже пациенты, это тоже, Молдова почему-то вот как-то mm -hmm. подключилась в последнее mm -hmm. время, наверное, все-таки опять весна, mm -hmm. кто-то хочет как бы приехать на отдых, мы, понимаем, в Одессу и, и подлечиться, подлечиться, да, подлечиться. Да, и, и, или же получить консультацию, или же с других регионов, вот недавно у меня с Винницкой области люди приезжают, ну как бы угу. вот те, которые как бы с периферии я всегда говорю, с нашей Украины, да, да. ну а в принципе не только как бы могут приехать, но могут проконсультироваться и можно по телефону вот то, что я говорю, но небольшую консультацию могу дать по телефону, потому что все не изложишь да, в той выясни. форме, то о чем люди спрашивают. Если меня спрашивают, присылают письма и говорят, вот недавно угу. мне такое было, пару дней назад письмо женщине 51 год и как бы эндометрии там оплатино эндометрии можно ли лечить такого возрасте mm -hmm. я как бы не мне это не интересно по скайпу говорить потому что есть некоторые моменты когда надо видеть саму динамику процесса mm -hmm. который происходит если врач гинеколог говорит, что надо сделать в таком возрасте, потому что большой гормональный есть э, перемены в организме гормональные, значит, надо это все хорошенечко взвешивать. А на более такие легкие вопросы я с удовольствием отвечу. София Михайловна, тогда я еще с удовольствием озвучу ваш сайт. У вас есть сайт. Туда, кстати, можно написать, насколько я знаю. Конечно. Right. Да, да. Там почта, там есть программы, которые можно посмотреть, потому что практически во всех программах София Михайловна дает очень важную информацию. Вы молитвы давали в наших прошлых да, двух программах. Да. Итак, софия нагорнякком Поэтому, пожалуйста, пишите, звоните, записывайтесь на консультацию, если вы чувствуете, что вам это нужно. И, как я всегда говорю, если у вас есть импульс, доверия к Софии Михайловне, Нет, это очень важно, потому что вот личные... Энергетика, она когда совпадает, то и быстрее будет идти процесс выздоровления. София Михайловна. Заговорили тема очень обширная семья, это одна из самых важнейших ценностей. Мне наверное, грустно сейчас вот наблюдать за тем, что происходит, насколько смещаются ценности, происходит подмена ценностей. Да? И соответственно, вот, как вы уже говорили, многие пары просто вот, ну, просто расстаются. А вот там нам что-то не подошло, но расстанемся, вот, вот типа такого. То есть не подходит, может быть, с такой серьезностью. Я не говорю там прямо, прямо так серьезно-серьезно, но ответственность нужно понимать. Ну, я хочу сказать, что на данный момент угу. в, в наше время мы. Ну, как бы очень модно, как бы вступать э, в брак, это как бы свободное отношение, перед тем как уже выстроить более какие-то серьезные mm -hmm. отношения и решиться на какие-то mm -hmm. более продолжительные, или, или же рожать ребенка, или же mm -hmm. создавать свой, свой очаг, как я говорю. И может быть и правильно я иногда и просматриваю и такие варианты, потому что некоторые составляющие в той же энергетики, mm -hmm. да, той же страсти. Это также немаловажно, потому что информационное, мы живем в информационное время, и к большому и нечего удивляться, когда с экранов телевизора, со всех журналах мужчины уже как бы привыкли видеть женщину в топлес или же в другом каком-то варианте и ничем как бы мужчину не удивишь. Да? Uh -huh. А для того, чтобы создать семью, это надо каждый день удивлять своего любимого человека. Не только своим видом, своей внешностью, а также уровнем интеллекта. Это же также иметь какие-то многие интересные вариации по отношению как бы быт. Это, это также немаловажно, То есть да? Вдвоем улучшать жизнь. Конечно, правильно? да. А с другой стороны, э, девушка также смотрит, может она располагать к этому человеку э, свое доверие э, для того, чтобы рожать его, этого ребенка, как он может содержать этого ребенка? И я хочу сказать, мы живем во времена очень больших перемен. И я всегда говорю, какие бы перемены ни были, это во благо человека. Потому что они заставляют присмотреть внутреннюю свою какую-то систему убеждений, да? Конечно, состояние того, что там есть. И э, может что-то где-то скорректировать, поменять и выйти на другой выше уровень. Никогда, никогда, поверьте, вы не должны задерживаться на одном уровне. постоянно, постоянно надо. Учиться. Если вам очень сложно где-то, присмотритесь к другим людям, присмотритесь, как люди живут, потому что эталон здоровой семьи это не только отношения, но и быт, в котором они живут. Это атмосфера. те отношения, атмосфера, это все то, что человек накапливает. Когда есть духовность, тогда будет и материальность. Поверьте, в народе говорят: с и рай в шалаше. Да, простенько, чистенько. Потому что есть чистота. Если нет э, захламленности, тогда у вас будет шире диапазон ваших э, волновых, э, как бы, вибраций, и вы будете наполнять, и будете богаче. Эти все наполняться, и в то же время вы будут рождаться здоровые, крепкие дети. А дети, к сожалению, сейчас мы все видим, что рождаются очень слабенькие, и э, все то, что происходит э, на мировом вот таком плацдарме, э, говорит о о том, что духовность превыше всего, а когда большая духовность, когда вот это все идет равномерно распределяется, гармонизуется, и вот на этом плацдарме, на вот этой платформе формируется здоровая, крепкая семья. Но если что-то не получается, не надо расстраиваться, всегда есть те моменты в жизни, когда я с удовольствием узнаю, как подкорректировать,

кооператив западной десятая линия дом 6 и с удовольствием еще сообщаю сайт софия-нагарняк.com информация звучала на правах рекламы и периодически появляется на экране телевизора София Михайловна вот я хочу задать вопрос Почти 30 лет вы помогаете людям быть здоровыми и счастливыми. И, конечно, вы четко знаете, да, можете провести, провести статистику. Там что было 10 лет, что было 15 лет назад, что сейчас происходит. Вот Поделитесь, пожалуйста, своими наблюдениями относительно вот, бесплодия. Я так понимаю, что процент очень сильно увеличился. Как и у мужчин, так и у женщин. Так ли это? Вот ваши наблюдения связаны. С конечно чем, это связано, же, да? чем связано? Это не только с экологией, то, что мы как угу. бы. Э, употребляем с, пищ, с пищей, да, а если раньше там мужчина переболел, как бы говорят, свинкой, а самой обыкновенной свинкой, которая, как бы, сказывалась для того, чтобы, как бы, нарушение было гормонального статуса, или же другие какие-то механические удары, Mm -hmm. они приводили к тому, что мужчина терял да, вот такую специфику для э, деторождения. Но здесь не только мужчины, но, к сожалению, и женщины. Вы посмотрите телефоны, где носят, в каких кармашках обычно женщины, но мужчины носят это пояс. Mm -hmm. Это все то, что связано с репродукцией, деторождением человека. Или же зачастую как бы возле компьютера, или же э, на коленке ставят иногда, лежа, смотрят, там прибирают свой компьютер, так же как и девушки, так и молодые молодые мальчики. Как бы надо особенно как бы взрослому населению, бабушке, дедушке, мама, отец, должны обращать внимание в какой позе ребенок вот это все сводит, потому что все излучения, они, конечно, влияют на репродукцию. И еще высотки, высота на каком, как бы научно уже как бы были исследования и доказано, что нет привязки к земле и не развивается, значит, сперматозоид не развивается и теряет свою живучесть. Если э, до шестого этажа, до шестого этажа э, как бы можно еще, репродукция можно сохранить. Десятый, одиннадцатый этаж очень влияет на репродукцию. Как ну, у мужчины, как раз, и, так раз, и раз, женщины. Раз, Это, раз, действительно раз, так. Раз, Это действительно так. И не за, давайте будем сейчас реально смотреть на вещи. Э, все те обои, какую мы э, клеим, да, вот это да, все да. подсветки. Там же настолько вот эта паутина, которая вот этих всех проводов, она, конечно, влияет не только на репродукцию человека. И уже где-то процентов до 40% и 100% до 40 имеем вот такую проблему. Или же сглазы, или же порчи. Иногда бывает тоже, чек не может родить. И тогда, конечно же, соответственно, я иду как бы очищаю. Но э, здесь, если нету ребенка, и обычно мужчина говорит, что виновата женщина. И женщина ходит бедная, лечится, очень много таких случаев бывает. А в принципе там мужчина здесь основной виновник этого всего мужчина. Mm -hmm. Есть специальные исследования, которые могут как бы протестировать движимость сперматозоидов и, или же на совместимость мужчины и женщины. Если есть такая проблема, как бы и очень низкий уровень угу. э, движимости сперматозоидов, для того, чтобы увеличить, увеличить их э, как бы количество по миллионам там идет. Я использую герудотерапию и фитотерапию, и те же мои обертывания уникальные. Очень интересно, и, конечно же, меняется код сознания человека для того, чтобы человек мог прибить себе. Это наша тоже как бы э, сфера э, деятельности нашей коры головного мозга. Как человек может поставить себе программу для того, чтобы mm -hmm. родить ребенка. Есть специальные обереги также для того, чтобы держать в доме и как бы при, душа mm -hmm. могла себе найти. Эта звездочка упала. Вы делаете, и, да. Это да, вы и, да, чтобы душа набрела вот свой очаг. Mm -hmm. Но я хочу сказать, что очень зачастую, смотрите, сейчас mm -hmm. прошла погода, да, у нас да. в Одессе и идет уже как бы перемены такие погоды. Если да, очень жарко, то, то вдруг холодно опять. опять Обязательно жарко. для девушек, в том числе для мужчин. Холод, поясничный отдел должны быть, конечно, более как бы защищены, потому что я не хочу сказать, чтобы там укутывались, не боже упаси, все должно быть то в есть норме. Вот, эти вот короткие такие курточки, да, и спущенные джинсики такие, когда наклоняются, там все открыто, да? Мы про это говорим? Конечно, правильно? конечно. И вот эта зона Особенно девочки делают э, пирсинг в области пупка. И молодая девушка приходит и говорит: я не могу забеременеть, а у нее пирсинг. Я говорю, немедленно убери, потому не что есть. Влияет Есть определенные точки, я даже тоже, когда работаю с человеком, я стимулирую, иду по меридианам для того, чтобы или же мужчины, мужские заболевания, простаты, или же тоже бесплодие, есть определенные точки в нашем организме, где как бы при надавливании стимулируем. И каждая точка имеет, конечно, соответственно, связь с тем или иным органом. И нарушение пупка — это чакра сфатхисхана. Если мы ее нарушаем, она, конечно, также идет в минус для репродукции, для того, чтобы женщина родила ребенка. София Михайловна, вот я сейчас подумала и представила. Вот к вам приходит человек на прием, да, и как возможно, вот тут из телезрителей, кто сейчас нас смотрит, как все начинается? Вы проводите диагностику или вот выслушиваете человека, его проблему, а потом проводите? Я говорю сейчас о диагностике, наверное, да? Биополя, я правильно понимаю, да? Конечно. На первой диагностике mm -hmm. я, конечно же, определяю все сбои на энергетическом уровне mm -hmm. и, в том числе, и на физическом. Но и если человек хочет узнать о судьбе, конечно же, я тоже говорю о судьбе. Это то, чтобы говорить о здоровье и в mm -hmm. любом случае затрагиваю и судьбу. Вот недавно ко мне приходили люди. Вот в субботу недавно, чтобы говорит, это переселенцы из Донбасса, mm -hmm. мужчина и женщина, и принесли мне фотографию. И знаете, иногда люди хотят же тоже услышать, о чем она может Софья Михайловна, о чем она расскажет, как бы я проконсультировала их не здоровье, потому что они обратились по здоровью и как бы щеду так и женщину, они говорят, проконсультируйте вот вот нам еще эту фотографию, вот. И когда я говорю, я говорю, уже парня нету в живых, а мама, говорю, вы сильно плачете, это ваш ребенок, она действительно говорит, это было. Очень недавно, и он взорвалась, граната в руках просто. Mm -hmm. Да. Э -э вот такие, знаете, метаморфозы как бы происходят. Но если нету человека, обязательно люди обращаются, и я как бы говорю, если человек живой, он не да, живой. Также здесь да, здесь также я подсказываю в таком плане. Ну, конечно, лучше бы были бы хорошие случаи, но к сожалению, мы живем опять же во времена таких глубоких потрясений mm -hmm. и, конечно же, вот все то, что происходит в таком плане, и мы имеем вот такие нехорошие, как бы, последствия. И я, конечно же, определяю в процессе своей диагностики как на энергетических <связывающих> и так и на физических уровнях. И если я вижу, если там, например, по поводу той же девочки, да, или же те же наколки, которые несут ту информацию, которые а могут этом спас судьба, судьбе У -у -у -у. очень много факторов, которые определяю во время консультации. Вот поэтому я хочу сказать всем телезрителям, вы сказали такую фразу, София Михайловна, времена глубоких потрясений. Да, действительно сложное время, идут перемены. Тем не менее, как здорово, что можете протянуть руку помощи. Вот это очень важно, потому что, как я уже говорила, почти 30 лет вы помогаете людям. Это очень важно, когда можно прийти, поговорить, понять, что происходит да, с человеком и на физическом его плане, и что там, почему, как говорится, мысли закручиваются в одну сторону. И вы в этом поможете. Вот все темы, которые мы сегодня с вами озвучивали, вы Помогайте. Я знаю, что у вас уже, да, да. как говорят, детки, внучки есть. Да. Вот такие, да. которые да. родились у, у пары, у которых были проблемы. Я еще раз с удовольствием озвучиваю. Контактные телефоны Софии Михайловны. 798-44-04, 798-46-59, 068-18-19-865 и 093-402-92-88. Адрес Большая Долина, Кооператив Западный, 10-я линия, дом 6. Информация звучала на правах рекламы. Не знаю, стоит у нас там, похоже, уже две минутки, там, или может быть чуть-чуть меньше. Знаю, что вы хотели поделиться, мы говорили о весне, да, какими-то удивительными вы, вы сделали сейчас какие-то удивительные из одуванчиков. Забыла что? Помню, что много, а что забыла? Сироп, Саша, Сироп, Сироп сделали из одуванчиков. Да. Я хочу как бы... Каждый раз у меня там mm -hmm. есть много рецептов моих, да? Mm -hmm. Но э, я приурочиваю это к одуванчикам, потому что обожаю там много инулина. И одуванчик сейчас можно использовать не только как бы приготовить сиропы, но и пить из сок с одуванчика с его листьях. Но собирать одуванчики надо в экологической чистой зоне. И я хочу дать интересный рецепт. Если вы Пожалуйста, запишите, быстренько, одна быстренько, быстренько, это 400, надо собрать mm -hmm. головочек одуванчиков, mm -hmm. на сутки замочить в воде и пересыпать mm -hmm. сахаром, а с воды уже их убрать, mm -hmm. процедить водичку, отжать, пересыпать сахаром, пусть оно пустит вот этот сок и на медленном огне несколько раз, по несколько раз это все уварить. И почему уварить, потому что одуванчики, там есть кислоты, чтобы оно mm -hmm. не, не имело брожения. Процедить, хорошо отжать. Уникальное свойство. Мы в этом году имели очень много таких болезней, как коклюш даже, как вот это заболевание верхних дыхательных путей, кашель. И оно очень хорошо убирает эти мокруты при кашлях деткам. Экологически чистые продукты, они сейчас, мы все знаем, красной нитью, все написано, употребляйте. Своими ручками. ручками. Ну, конечно, очень мало времени, к сожалению. София Михайловна, огромное вам спасибо. Для всех телезрителей напомню, что программа появится да, на сайте. Поэтому, кто не успел записать, записывайте сайт sofia-nagorniak.com, и вы сможете этот рецепт снова записать, как и другие пожелания в других программах Софии Михайловны. Еще раз низкий поклон, София Михайловна, огромное вам спасибо. Я прощаюсь с нашими телезрителями и желаю им крепкого здоровья, бодрости духа и хорошего весеннего настроения. Настроении. На этом все увидимся.